Її назва походить під часів, коли не було автомобілів. Термінові повідомлення доставляли з одного міста в інше, такі собі нарочні. Сьогодні їх звуть кур'єрами. Щоправда, текст листа нарочне передавав з вуст у вуста. А так як відстані між відправником та отримувачем повідомлення були чималими, найпростіше було їхати конями. Але нещасні скакуни настільки стомлювались, що доводилось доставляти інформацію кількома кур'єрами? Сьогодні ця практика перейшла в спорт, але замість коней люди біжать самі, а передають вони один одному не слова, а якусь річ, із якою потрібно якнайшвидше дістатись фінішу. Тобі все більше подобається літній пришкільний табір. Тож, якщо наступного року вирішиш провести час саме тут, твоя школа із радістю тебе запросить. Дише повідом про це свого класного керівника. Хоча причина може бути й в іншому. А чому сюда стоїть прийти? вообще это зависит от детей, захотят они или нет. А я пошел сюда, неважно, хочу я или нет, вот, потому что со мной никто не просядет три месяца. Посоветую ребятам, почему стоит пойти в летний пришкольный лагерь. Ну, здесь очень весело. Ми ходимо э, мы, э, мы ходим на железну дорогу детскую, в кінотеатр ходимо, гуляємо. Здесь очень весело. І э, всі, хто кто, туди поїде, їм наверное, очень сильно подобається. Для тих, хто втомився або не любить бігати, в перешкільному таборі школи номер 5 існує ігрова кімната. Тут діти грають в монополію збирають конструктор та картини з пазлів. Здесь Зісім багато лучше. А mm -hmm. чего чого mm -hmm. це mm -hmm. Ну, В игровой комнате мы здесь играем, Здесь очень много друзей у нас. До речі, пазли з'явились раніше, ніж багато інших настольних ігор. Перший пазл був призначений для вивчення географії. Джоу Спілсбергі торговець географічними картами. Створив такий собі географічний посібник. Він наклеїв географічні гравюри чорно-білих карт на спеціальну дощечку, а потім їх розрізав на різні форми пазлики. Таким чином, людина, що брала за складання цього пазлу, мала вивчити географію, аби правильно зібрати пазли. Згодом така гра набула популярності спочатку із чорно-білими пазлами, а потім із кольоровими. Надо сначала, если, например, море собираем, то надо на, э, фрагменты, те, которые там, где вода, надо их разложить, там, где синяя, и собирать картинку. А там, где желтая, ну, желтые, зеленые, разложить в другом месте. Но сперва их надо все перевернуть. После того, как все игры тобой выиграны, у всех эстафетах твоя команда стала переможцем, а игра на свежем воздухе тебя втомила, варто відпочити. У школі номер 5 для цього навіть є ліжка. Тут ті, хто проводить своє літо в пришкільному таборі, можуть влаштувати собі сонну годину, а потім виспатись та продовжити весело проводити час в школі із друзями. А далі у програмі постійна, пізнавально розважальна рубрика Бажайко! Зачем быть воспитанным человеком? Чтобы слушать. Э, чтобы слушать. Воспитателя, а маму с папой. И, и, и дедушку, и бабушку. родителей надо. А если хочешь сладкое, что тогда делать? Надо себя хорошо вести, чтобы получить. Сладкое. А если ты, ты каждый день ешь много конфет, тогда этого очень нельзя есть. Иногда себя лучше плохо вести, чтобы не получить сладкое. Ну да. Почему вы любите сладкое? Потому что Вечта она вкусная и, и сладкая. сладкая. Еще тортик сладенький, такой вкусняткий. Кто? Тортик, бортик. тортик, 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 тортик. А я кушал целую пачку конфет и сладостей, и у меня зубы не, не заболели. А, мне только нельзя конфеты, а только одну конфетку, называется коробка. Так, а, а, у меня, а, мне, а, мне, можно и коровку. И коровку, и морковку. Я очень люблю сладкое, потому я маму так упрашиваю, что мама мне аж не может отказать. Почти обеда надо есть. Что поешь, уже не будешь есть. значит поступать правильно? Поступать правильно – это делать вот так. Если человек упал, надо ему помочь. Это ты поступаешь правильно. Бог все видит. А если, если люди будут себя плохо вести, он это не будет, не будет это, Людей тех. Это... А Дед Мороз все видит. Да, и Бог тоже все видит. Поэтому надо себя что хорошо, хорошо вести. А я когда-то дедушке помогала работать, А я помогала делать пирожки. И вареники тоже. А моя бабушка умеет даже еще делать вождение. Я слышу. Моя мама тоже Новую. Моя Песи мама такую, такую уже умеет. и даже яблочный. Дело хорошее, когда никто не балуется. И мама что, слушается. Что, и папа. что дети слушаются о своих родителей, а родители ходят. То их слушает, то родители хвалят, а то не слушаю, то родители не хвалят. Когда я слушаю. И в школе тоже... Самое.. Ты же не ходишь в школу, дошел, что не большая. Да я в том, как ты не ты что, Илюша? Что? Что ты говоришь? Я уже хожу в школу. Вообще-то я же... Живу по законам Иисуса Христа, поэтому я никого не бью. И я тоже. И в карты и вообще не разбираюсь и не и не играю. Это, а... один, из, это один из запретных закон, законов Иисуса Христа. А я, а я умею в карты играть. Саша, зачем тебе вообще это нужно? Хочу научиться и и я уже много раз в жизни обыгрывала. Женя – это моя сестра. Саша, у меня такое чувство, что вот всю жизнь у тебя вместо мозгов в голове какой-то думальный двигатель. Пой, пойди лучше к хирургу. Может быть, твою голову разберет и поставит туда мозги головные, а не головной двигатель. А у тебя, Воля, желейка. Я тоже с этим человеком. А если бы вы были невидимками, что бы вы сделали? Я бы, я бы погуляла на улице без никого, чтобы меня не видели. Так. А ты, что бы сделал? Испугал бы людей. Ну, смотрите, ну повесил бы картину, снял бы картину и носил ее, как будто она сама летает. А, и... а, а я бы еще с съел целый торт. Мы пошли в магазин, купили мороженое, конфеты, как всегда, и шоколадки. А человеки все делают кислоту. А кислота делает невидимым человека. Я бы сбежала из дома и в подъезде побежала в гости. Потому что мне очень нравится ходить в гости у моей у сестре есть подружка, и я к ней все время хочу в гости садить. Я, я еще никогда в гостях не была. А у меня брат или к соседке Вады. просто. А брат... еще бы я могла с Настя. Я бы могла сбежать в около парк. Можно <говорот> подкрасться и что-то взять. Вкусное. Да потому что его никто не видит, а он а он сам пойдет и и украдет и возьмет себе.